Меня зовут Кирилл Бакон. Я прохожу в Александра Белановского и Ольги Васимовой всегда при тентах два. Я попросил у своих знакомых денежных средств без отдачи из десяти опрошенных мной лиц 7 человек не отказали, в результате чего я получил без отдачи 930 рублей. После этого я нашел пятерых человек, которым я помог в свое время и также попросил у них денег. Четверо из них мне не отказали, в результате чего я получил 650 рублей. Итого сумма полученных мной денег составляет 1580 рублей.